Як? Для этого носите. Тут максимум. Тут максимум доктора позваты. С собой лопату. И как только вам нужно будет пройти под какой-то крышей, вы достаете лопату и сметаете все сульки перед собой. И шо туди. Их не будет? Прям как очистительная машина. Снег на трассе. Посмотрите на это, вы будете просто уничтожить убийца сосуль 3000. Хиба шо... Хиба шо потом мурас нам от Бога дарит. Сроби, чтоб мурас, чтоб вы заболели. Да и мы сейчас дальше. И это реально работает. Ой. Да. Ладно, пидра, шухай, цепь. Музе мой пушкает. И взял лопату из рублю так. Что делать на вас? За Дальше. Будем кататься на телешке. На тележке. Будем кататься. Типичный каток на телешках. Ладно, синтека. Шиберем. Батя, плаки, плаки не ходи ты так, менты стоят. Да что ты ноешь, как баба, я все свои права знаю. О, тормозит! О, пискущено, ребятки. О, ребята. не гони ты так, менты стоят. Да что ты ноешь, я все свои права знаю. О, тормозит. Что тебе надо? Ваши документы. Мои документы, слышишь? Я тебя спросил, что надо? Вы что так разговариваете? Выйдите из машины. Выйдите, сейчас выйду, пацаны. нормально? Повторим процедуру. Ваши документы. Петрович, не гони ты так, менты стоят. Да чё ты ноешь, как... Типичные ящики за рулем. Баба, я все свои права знаю. О, тормози. Да, Вин Петрович правый. Что тебе надо? Ваши документы. У него документы, ну что правильно, ну все. Дружные правила. неправильно. Мои документы, слышишь? Я тебя спросил, что надо? Вы что так разговариваете? Да, он правый мент. Почему так раз разговаривать? Ты выйдите да, из машины. Да, Выйди, Выйдите, сейчас выйду, пожалеешь. А Петрович правый. Да-да-да, ребята. Говорит так как что умеете имеете воду за рулем, Ай, как не горит. А то может права забрать. Да, хипа, что там бьёю винью помахал головой еще, еще, нормально все. Повторим процедуру, ваши документы. Повторим, процедуру, ваши документы. Сэр, да, сэр. А он встал и сделал так, и там музыка за... Сэр, сэр, да, сэр. сэр да, сэр. И документы сразу. Yes. Yeah. А видно, что ты лысый плаки-плаки. Прямо сейчас я буду открывать мега ящики, надеюсь, оттуда мне выпадет Леон. Поехали. Чё, блин? Калба. Линда Холибам думал, их же ему выпадет. Линда ему выпадет. Леон, а у альбома выпала колбаса. Логично. Баса? Серьезно, Бравл Старс? Я уже кушал сегодня, можно мне Леона? <вырщ> Чернобыл... Бос... <вырщ> Холли Бом сказал, что Серёжа просто, я же кушал всего. Можно мне Леона не леон, сказал? Вонючий папин носок? Вон... Вонючий папин носок, я могу ну, логично тоже. Бровс ну, Старс, ты серьезно? К те мой любви? Бравстар Хуллибан. Бравстарс серьезно, да? Блин, прямо сейчас я буду открывать. И с прямой, и с прямой он говорит. Понятно. Далее. Ребята, mm -hmm. если вы закаляетесь, то мы так и повторять, если вы не закаляетесь, то не можно повторять так. Або можно, если вы закаляетесь. Пальцы на право, если вы не закаляетесь. В предыдущем видео я вам рассказал, как мы с моим братом, проходя мимо канализации, услышали крики котенка. Это же котенка. Недолго думая, я решил залезть в канализацию и спасти котенка. Но оказалось, что это был коварный план моего злобного брата. Он шантажирует вас и говорит, что выпустит меня только когда на этом канале будет 7 миллионов подписчиков. Итак, прошла одна неделя, как я закрыл Рикардо в канализации. Давайте посмотрим. Как он там? Эй, Рикардо! Рикардо! А? А? Что, набралось уже 7 миллионов? Нет, набралось только 6 миллионов 100 тысяч. Они тебя подводят. Ну так я хочу попить, я уже не выдерживаю здесь. Попить тебе дать? Так у тебя посмотри, сколько там воды есть. Пей! Она, она заражена, если я выпью, заболею и умру, блин, дурак. Ну ладно, пей. Дай поесть тоже, я есть хочу. Поесть? Да. Нет, поедете тебе дам, когда им броется 6 миллионов 300 тысяч. Нет, нет, ну Иди там дальше. Ребята, подписывайтесь, пожалуйста, быстрее. Я хочу уже скорее отсюда выбраться, блин, он меня не кормит, только попить дал, пожалуйста. Ну за 7 миллионов. В предыдущем видео я. Хлебушек? Мая сырочек, колбаска. И чего-то не хватает, друзья. Ну, конечно же, главного ингредиента. Ну да, натурал ребят закаляется, и у у него там лед и там Уча шапка. Ну, ты просто не сказал. Заби вот на пусть на пучату. <соединяющие> И <він закаляетин, "Соединяющие> Вин закаляете на то, молодец. Блин. Не забывайте, ребятка, наша тель миллион подписанный. Хлебушек. Ну, здесь. Сегодня мы будем готовить самый синий напиток. Для этого нам нужны Пепси электрик, стаканчик, синий нон-стоп, синий сочок Сандора, синий пистолетик с кислотой, жвачки Орбит, две желейки и синие карамельные цукерки. Открывай стаканчик. Сколько добавим карамелек? Три карамельки. Что я не сказал на початку, Сегодня мы будем готовить самый напиток. На напиток? мне интересно, что они будут будет. Сна... На сегодня все напишу, пойти. Сообщи электрик, почти раз чую. Понятно, Папси -папси -папси слутою, ну, понятно, ну, понятно, понятно. Ну, вот здесь так если ничего, аж аз... открыл стаканчик. Шутка. Понял, шутка.

Ммм? Ох, сидишь ты, до чего ты что подпал. В последнее Господь? время вы часто просите меня вернуть старое приветствие на мой YouTube канал а именно, эй, йоу, хулиганы, всем привет, вы на канале Хорошо, ребята, я вас услышал, и я верну это приветствие, только... Ммм, молодец, Хулибам, молодец, ребята, это приветствие. Мне же надоело слушать все твои приветствия. Всем привет, с вами Холли! Ну и так далее. Молодежь, дайся привет. Холлипам. Тобе респект. Если ты хочешь видео, то подивись мой YouTube-канал Холлипам, будь ласка. И про реагирую Ну, как я люблю реакцию на твои YouTube канал, на свои видео. Только при одном условии. Если это видео наберет одинаковое количество лайков. <laughs> Молодец, хульба. Лайков и комментариев. Один. Да. Лайк, один комментарий. Два лайка, два комментария. Да, вы можете оскорблять меня в комментариях. Главное лайк не забудьте поставить. Ее мое. И в маневр... а, и ну, мою. А, им себе. последнее время. Так, и дальше. Вчера мы с моим братом услышали мяуканье котенка из-под канализации. Звук? Да. Откуда? Мы поняли, что котенок, скорее всего, потерялся и упал через эту дыру. Но открыв люк вместо котенка... Уже ага. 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 Рикардо, ага. Ловите топ-5 удивительных видео. Здесь Был, даже лов... комментарии будут лишними. Поэтому приятного да. просмотра и подписывайтесь на канал. Пятое Да, пятое на его YouTube канал. -е типічний гончик на самокаті. 94 місце цього відео. Чипічний типічний яка ходить на деревами на сім штуками. Всі ну, ви поняли. Молодец, и чувак, ходит, занимайтесь спортом, молодец, вовремя. Воврем. Молодец, вольвин. Хм, молодец. Молодец и хлопец. Первое. Место. Ого, класс. Звук стрелы взмахнуть проводом и осуществить струну от гитары. У меня как бы есть и то, и другое, но на улицу вышел такой обалденный упал. Мне кажется, она куда лучше передаст этот звук. Может звучить правдоподобно. Ну, может. Или матереться, а у неї о, другий другій любов матереться. Стоїмося далі. Я його чу... Я шучу цю погірку. І те, що ти сказала. І на свій канал завантажила відео, що Фоліпам, мій улюблений блогер, Матюк. Я її захищу просто і може убью вої буде. Бето, еще ви вы ви... Ці... це не чули Винни <ривіт> <ривіт> Мачека, це просто прості літературні слова <ривіт> <ривіт> Да. неет! Это не я, ребят. Вы че? Не можете отличить пипа понимаю, это пипа пупа. Пипа пупа метелица, а хулибан никогда... Сэр хулибан, сэр хулибан, это пипа пупа. Не может забыть. Видео даже. Майнкрафт, крафт, рецепты крафта пошли. интересно, ребята. Ну, все, ребята, еще пару видосиков я про зерейер и буду спать. Все, остальное уже завтра, ребята. Не забувайте бігу офлайн в цій програмі я буду проводити всякі розвитки для вас моїгрі, розіграю оц оцей бокс крутий. Да, да, да. Може це ми договоримося, може він не споткаєтесь. Не знаю. Побачу. Вчера я услышал какие-то странные звуки в своем дымоходе. Когда я его открыл, я просто офигел. Там был Хрущ. Но это был не Хрущ. Это был Хрущ инвалид. Его лапки были полностью вывернуты и он не мог нормально ходить. Но еще больше я удивился тому, что он, оказывается, мог говорить. Сказал, что у меня есть три желания. Прям как в золотой рыбке, подумал я и загадал себе машину. Первым желанием. Вторым желанием работа работает на машину, у него появилась машина. Ну, все такие жук. Захотел кушать, поэтому заказал себе конфеты. <свят> Карка молодец, да? Респект, Рикардо. Желание выполнено. Ну и настало время для последнего. Так как я уже сыт, на машине мне захотелось девчонку. Я и заказал девчонку, но при условии, что после этого я выпущу Хруща. Хрущ сказал, что девчонка за углом, и я его выпустил правда неудачно. Но когда я зашел за угол, то моя девчонка уже меня ждала. Правда, нет такого таком речи, как я ожидал. Э, дурак, ты что мне подсунул, хрущ? Так, ты мне выпустил такого а? девчонку имеешь. А, в принципе, нормально. Вчера я услышал какие-то... Да, нормально. Так, мне давно устанет эти желания. Вы, 성ья, б... Теперь возьмем другой сорт Спагерри. Короче, это спагерри, но внутри они пустые, как макароны. Они очень сильно, у них есть такой щелчок, соски такой. Ча! -а! Сейчас. Ча! -а! Такие жесткие прям ча, Блин, да. В принципе, покажу. Ой-ой-ой, я пробил себе палец под погерями! Первый раз в жизни у меня даже кровь пошла. Хм, ну молодец, поздравляю ти я раз раз пробую з Спакерри и і... Кров пишел в тебе. Да блин, снимаю видео. Жизни. у меня даже кровь пошла. Ребята, Спагерри теперь убивают меня, они пытаются уничтожить сейчас, меня. Сейчас покажу вам рану. Ого, и корона, блин, спорта? Халипан. Тупи, треба звонить до ликара. Ладно, я прямо сейчас вот.